Собака против умной колонки. Алиса, выключи свет. Я и такое умею, но здесь нужны устройства для Понятно. умного дома. Дэнни, выключи свет. 1-0 в пользу Дэнни. Молодец. Алиса, дай денег. Я бы с радостью, но у меня их нет. Ясно. Дэнни, а у тебя может есть деньги. Денег дашь? Это вы мне? Да ладно, у тебя заначка была, Дэнни? А что, деньги у тебя есть? Но вкусняшки копил? Дай сюда посмотреть. Дэнни, ты точно выиграл.